Так, всем привет. Обещал небольшой обзор биокамина. Это моя давняя мечта иметь камин в доме живой, с живым огнем. Но это такое промежуточное решение. Решение, кстати, оказалось не самым удачным. Дальше объясню почему. Здесь, кстати, вот он так красиво стоит на полу, но он опирается на чугунную гирю, потому что все-таки он нагревается, и тут нужны правила безопасности. Постепенно в комнате темнеет, и я вот немножко еще сниму издалека. Это ж красиво. Ну и сейчас посмотрим на него в магазине, потом еще поговорим. Так, вот значит у нас первый биокамин, который я купил. Это в принципе вариант под инсталляцию. Как мы понимаем, его лучше всего крепить на стену в определенную нишу. Вот, в комплекте еще какие-то штуки. Вот это, не знаю, мисочка, ее не было, мануала не было. Вот, ну тут такое. Что еще здесь отмечу? Время горения 4-6 часов, а загрузка 750 миллилитров. Ну, 750, наверное, туда можно впихнуть в эту камеру, но 4-6 часов нет. Порядка 1 часа, и пламя, конечно, не настолько красивое, как на рекламных картинках. Вообще стоит понимать, что это продается вот эта такая рамка, покрашена жаростойкой краской. Здесь у нас, где камера, вот это сгорание, там отверстие, туда вставляется камера с минеральной ватой внутри. Заливается туда топливо, пропитывает вату и просто горит. И все, это очень простое устройство. Это здесь у нас есть детали камеры. Что меня смутило, то что вот на картинках все такое ровное и изящное. На практике оказалось косое, кривое. Да, вот пример удачной инсталляции, только я бы по ту сторону камина, даже если там просто стена, добавил какого-то термоизоляционного материала, потому что будет разогреваться, тем более если будет гореть долго. Так, вот еще красивая картинка. В принципе, можно даже повесить на стену. Где-то вон там есть у нас крепление. Но опять же, вот на заднюю стенку я бы добавил изоляционные материалы. Так, вот размеры. Короче, на практике устройство оказалось немножко таким косым, кривым. Посмотрел я на все это, поговорил с отправителем. Покупал, кстати, дешевле. Покупал где-то за $100. А сейчас я тут вижу, ну, где-то 180. Тоже я в прошлом видео объяснял мотивацию. Давняя мечта иметь живой огонь. Камин прям в квартире. Не в доме, а вот в квартире. Идея немножко бестолковая, немножко безумная, нерациональная. Но это старая мечта. Много-много лет со мной эта мечта. И когда-то я ее реализую по уму. А это такое, как промежуточное явление. Так, топливо. Топливо тоже заказывал вот здесь. Вот 5-литровка. 500 гривен. Ну, с учетом того, что литр будет гореть где-то час. $2,5 час использования вот такого. Кстати, они еще отличаются вот шириной линии горения. Здесь достаточно широко, что-то порядка 40 сантиметров. Соответственно, если выбрать какой-то камин получше, то будет меньше расход топлива. Ну, как-то так. Но стоит отметить честь именно этот магазин. Без проблем. Ну, как без проблем. Сначала признали то, что именно это устройство какое-то косячное, предложили компенсацию. Но раз оно косячное, мне стало стрёмно живой огонь в квартире в косячном устройстве. Я настоял на возврате, мне вернули назад деньги, я заказал. Извините, болею, блин. 2 неделю кашля.
Вот, короче, заказал другой, который мне понравился больше и который уже остался надолго. Так, вот эта идея, в принципе-то и неплохая, если охота живой огонь. Но еще раз, это чисто декорация, это не отопительный прибор, это не там пожарить сосиски даже, ничего такого. Это просто декоративный элемент. Ну, максимум он там может на какой-то 1 градус поднять температуру. Ну, это просто пляшущие огоньки живого огня в помещении квартиры. Чисто декорация. Не такая синтетическая, как электрокамин, но в то же время без практического применения. Так, покажу несколько фото комплекта и косяков. И в принципе на этом все. В описании под видео будет ссылка на этот лот, на розетки и ссылка на текстовый обзор, где чуть побольше фоточек. Вот на днях размещу второй обзор второго камина. Вот тот понравился, тот будет надолго. В принципе, если вот придумать какое-то безопасное место размещения, где-то здесь он был на плитке, вот, надежно его закрепить, еще раз изолировать заднюю стенку, то в принципе вопросов и нет. У меня, условия не очень позволяли его сейчас где-то стационарно крепить. Я все-таки рассчитывал на другое размещение. Вот, отчасти моя ошибка. Но самое главное то, что, скажем так, на картинках вот он по одному выглядел, а в реальности чуть по-другому. Там даже какие-то сертификаты вроде у него есть. Где-то здесь это описано, сертификаты качества. Но может мне бракованная попалась. Тут тоже не знаю. Что ж, покажу еще пару фоточек и видео косяков. Ага, еще забыл из плюсов, в принципе, этой конструкции. Вот, нормальное топливо, оно не дает никакого запаха. Ему не нужно ни дымоход, ни даже проветривание. Вот оно себе горит, да и горит. Вот, это все-таки есть. Вот топливо, кстати, вот это вполне советую. Ну, а камин уже смотрите сами. Так, вот как это выглядит. Извлечена эта камера. То есть, по сути, просто тонкостенная такая металлическая коробка. Да и все. Сама камера, вот она на картинках такая красивая, ровная. А я посмотрел то, что мне приехало. Криво вставленная, не вставляется нормально. Косая, кривая. С одной стороны выпирает, с другой стороны не хватает ее габаритов. Ну, такое. Да, еще по комплектации вот этот пальник. Это своего рода заглушка, чтобы остановить горение. Не прилегает в... видим, в принципе, на этих фоточках. Еще по комплектации есть декоративный камень, можно его туда накидать. Есть крепление на стену. Это все есть. Вот, говорю, обещали какую-то еще инструкцию, сертификаты. Потеряли. И какая-то еще там мисочка была. Ну, в принципе, это не критично. Здесь, по сути, что важно? Конструкция верхняя и... да, вот он не становится на свое место. Он для того, чтобы вот прекратить горение, можно вот полностью остановить, долить топливо и продолжить. Можно прекратить и продолжить там спустя непродолжительное время. А там вон еще какие-то отверстия. Вот, конечно, нельзя доливать топливо, когда непосредственно идет горение. Это пожароопасно. А если оставить топливо, то оно просто выветрится, и там на следующий день оно уже не будет так бодро гореть.
Так, вот эти зазоры со всех сторон, какие-то лишние отверстия, и вот я начал себе думать, вот я буду заливать топливо, оно где-то чуть-чуть не туда пойдет, через эти все отверстия ливанет мне на пол, и что я с этим буду делать? То ли это, что я хочу получить за 100 баксов. Вот, на этой стадии у нас и начались немножко качели с магазином. Но еще раз стоит отметить, что вот эти видео я им переслал, объяснил, что меня тревожит. Мне предложили компенсацию. Но поскольку я на нее не согласился, то предложили полный возврат денег. Так что все, в принципе, даже цивилизованно и закончилось. А вот о втором камине расскажу на днях. Ну, еще раз полюбуемся, как это все красиво выглядит. Ну и подписывайтесь на канал, будут новые обзоры. Сейчас тестирую цианский маленький фонарь. Сафир тактический приехал, похож к Вуркасу ТД-01. И... Ага, еще маленький Вуркас приехал, который типа Бурито, типа Найткор, тип или туп. Такая маленькая квадратная коробочка, но только в туп там пару светодиодов и в тип. А Вуркас напихали их невероятное количество. Ну все, пока-пока.